Here, yeah. let's go. Here. Yeah. Я поздравляю всех с Новым годом 2016. Желаю вам в первую очередь мира. Желаю вам, чтобы э, в семье было тепло, уютно, чтобы у вас все было хорошо. И так как 2016 год грядущий, он олимпийский, я желаю побольше нашей стране, нашему городу, чтобы мы привезли, э, ну может даже и мы, да, дай бог, э, медали с Рио э, 2016. Я хочу побажати, що в новому році усі мрії, які у людей є, щоб вони всі збувалися, і також щастя, здоров'я в новому році і благополуччя в сім'ї. Я поздравляю всех херсонцев с Новым Годом и Рождеством Христовым. Хочу пожелать всем крепкого здоровья, счастья, любви и, конечно же, чтобы все мечты сбывались. И хочу пожелать мирного неба над головой. Это самое главное. Поздравляю всех херсонцев с Новым Годом и Рождеством Христовым. Желаю счастья, здоровья, благополучия в семьях и мирного неба у нас над головой. Спортсменам желаю, чтобы они достигли самых высоких результатов, которых они могут себе только пожелать. Вітаю всіх херсонців з Новим роком та Різдвом Христовим бажаю міцного здоров'я та здійснення мрій. Желаю вам благополуччя в сім'ї, побільше денег і щастя в новому роду! От всех баскетболистов Херсона и Херсонской области хочу поздравить херсонцев с Новым Годом и Рождеством Христовым. Пожелать счастья, здоровья, в Новом Году, чтобы было только удачи и успехи. Всего вам наилучшего! Хочу поздравить всех жителей нашего замечательного города с Новым Годом и Рождеством Христовым. А также хочу пожелать, чтобы этот год принес нам как можно больше благополучия и успеха. Подарил нам огромное количество фантастических идей и помог с их выполнением. А также хочу пожелать огромное количество творческих и спортивных побед. Хочу поздравить всех херсонцев, всех спортсменов Херсонщины с Новым Годом, с Рождеством и пожелать яркой, снежной зимы и хорошего настроения. В новом году, в Олимпийском году, хотел бы для всех спортсменов и Херсона, и Украины пожелать побед, медалей и успешных выступлений.